Теперь перейдем к тому, чье существование было для теоретиков заслонено производственными отношениями, к тому, чья общественная роль сводилась к участию в производстве и потреблению продуктов производства. Проще говоря, к человеку непосредственно. Заметим прежде всего, что в тени объективных законов развития оставалась первая, если не главная, особенность человеческого существования – его неповторимость. Вполне очевидно, что если бы социоэкологическую нишу великого русского писателя занял бы Лермонтов, а не Достоевский, то есть в том вполне вероятном случае, если бы Лермонтов не был убит на нелепой дуэли, а Достоевский был бы казнен, ведь он его помиловали-то уже на эшафоте, или, скажем, умер на каторге. Вполне очевидно, что в этом случае, конечно, преступление и наказание не было бы написано, а был бы другой, великий, тоже написанный гением, роман. А когда дело касается науки, а не литературы, действует ли там аналогичное правило? Вот обратимся к трудам Вернадского. Из истории науки мы знаем много примеров, когда только через несколько поколений вновь находилось то, что было в свое время открыто, но не опубликовано выдающейся личностью. Вполне возможно и мыслимо, что многое осталось и совсем не открытым из-за безвременной гибели тех, мысль которых могла это достигнуть. Здесь затронут вопрос фундаментальный. Что же самое главное? Внутренняя логика развития науки или ум ученого? Или, если поставить вопрос несколько по-иному, что существеннее? Внутренняя логика развития событий или замыслы и деяния исторической личности? Ведь несомненно, что многое в истории осталось вообще несовершенным из-за безвременной гибели тех, воля которых могла бы это достигнуть. Здесь вопрос о неповторимости индивидуального существования смыкается с проблемой сущности исторических решений. Как во многих других случаях, существование и сущность тут не совпадают. Если существование каждого человека индивидуально, то ведь в его сущности, в нашей с вами сущности, немало общего с человечеством в целом. Мы и сами принадлежим же человечеству-то. Так что же у человека общего с другими людьми? Не только относительно сходная телесная организация. Все мы знаем, что строение тела, его физиология передаются по наследству. Вот относительно сходным и, возможно, наследуемым является и строение человеческого духа. Глубины душ человеческих едины. Людей объединяет общее для всех коллективное бессознательное, построенное из архетипов, прообразов, возникших в незапамятно древние времена, но существующих и поныне. Однако реализация архетипов индивидуальна. Что же касается их творческого воплощения, то они служат фундаментом творческих процессов, результаты которых способны сближать людей вокруг единой культурной оси. Оси, которая протягивается из прошлого в настоящее, сплачивая людей на единой для данного этноса культурной основе. Человек и культура неразъединимы. Каждый человек принадлежит определенной, исторически данной культуре. Это очевидно. Но не менее очевидно и другое. Он ощущает, что эта культура принадлежит ему. И в известном смысле это действительно так. Фундаментальный уровень культуры образует язык. Носителем языка является человек, который, заметьте, не в состоянии произвольно изменять грамматику языка, его лексику. Но в то же время язык принадлежит человеку, который свободно им владеет, и начало духовного творчества коренятся в свободном владении языком, шире говоря, языками. Язык есть средство понимания. Язык есть средство взаимного понимания. Я не случайно сейчас сказал языков во множественном числе,
Культура будущего обязательно будет включать в себя осознание значения многоязычия, да и сейчас очень многие осознают его значение. Фундаментально следующее. Человек знает об окружающем мире значительно больше, чем о самом себе. Исторически это объяснимо. Значение окружающего мира есть необходимое условие существования человека и развития общества. Лишь на относительно высокой ступени человеческого развития зародилась практическая потребность реализовать призыв «гнотисе аутон» – «познай самого себя». Призыв этот выражал конкретную потребность, причем потребность, порожденную самим обществом. И тут, я думаю, можно упомянуть и само производство. Ведь и наука тем больше значит для производства, чем больше входит в поле ее зрения сам человек. Тысячи лет человек направлял свои усилия на исследование окружающего мира, частью которого в широком смысле человек является. Но ведь он является и наиболее сложным объектом познания. Вот сейчас положение дел начало меняться. Практическая деятельность людей принимает такие формы, которые требуют углубленного исследования человека и человеческой психологии во всей полноте. Вот что говорит выдающийся инженер, ученый Доллежаль. Инженер не властен ничего изменить ни в структуре, ни в характеристиках прочности и упругости той древесины, которую он употребляет для стропил, например. Он производит предварительное экспериментальное исследование свойства этой древесины, а затем к этим свойствам, как к неизменяемой данности, приспосабливается. Но чем же живой человек хуже древесины? Почему в справочнике Гютте нет таблиц его размеров, характеристик прочности, мощности, особенностей механической конструкции? И можно ли надеяться, заключал Доллежаль, на безупречную работу системы, одна из составляющих которой рассчитана по всем правилам сложнейшей, новейшей техники, а другая взята без всякого расчета и даже без всякого знания? Нельзя, конечно. Недаром в американской технике есть выражение foolproof, дуракоупорный, дуракоустойчивый или защищенный от дурака. То есть это такая особенность механизма, которая препятствует его дурацкому, неправильному, неудачному, слишком поспешному использованию. Ну, например, предохранитель у автомата, вообще у огнестрельного оружия. А велико ли научное знание о человеке? Конечно, велико. Хотя психология, как специальная отрасль научного знания, полностью сложилась относительно недавно. Велико, но диспропорционально. О человеческих потребностях мы знаем очень много, а о сущностных силах и индивидуальных особенностях людей еще очень мало. Ныне общепризнано, что человек является продуктом эволюционного развития. Упрощенную схему его развития вы видите на дисплее. Вопрос о ближайших предках человека активно исследуется антропологами, и во всяком случае, обратив внимание на эти схемы, вот тут должен быть показан абсолютный и относительный вес мозга, мы сразу заметим, что у ребенка он составляет половину общего веса. По мнению Вайденрейха, достигнутая величина мозга, я цитирую, не есть последняя ступень его эволюции. А Лехе даже говорил, что у культурных наций объем мозга в будущем не перестанет увеличиваться. Если размеры головного мозга будут действительно непрерывно увеличиваться, то человек далекого будущего должен иметь просто гигантский мозг. И в результате этого его психика будет... Профессор Холдейн в своем докладе на тему об эволюции человека в прошлом и будущем, который он делал в середине века в Принстоне, дал следующую характеристику человека будущего. Он будет иметь большую голову и меньше зубов, чем мы.
Его движения будут ловкими, но не сильными. Он будет развиваться медленно, продолжая учиться до зрелого возраста, который будет наступать только в 40 лет. А жить он будет несколько столетий. Он будет более разумен и менее подчинен инстинктам и сексуальным эмоциям, чем мы. Его побуждения значительно больше, чем наши, будут зависеть от воспитания. Он будет иметь более высокий, по сравнению с нашим, общий уровень интеллекта. И многие будущие люди будут обладать в некоторых отраслях знания такими способностями, которые мы называем сейчас гениальными. В этой характеристике Холден мало уделил внимания анатомическим особенностям человека. Он будет иметь большую голову, меньше зубов, чем мы. Это все, что он сказал. А вот Шапиро, тоже в середине века, немножко раньше Холдена, говорил, что это будет человек более высокий, чем мы, с головой большего объема, более круглый. Его лоб будет более вертикальным, надглазничные дуги гладкими. Его лицо будет меньше, менее выступающим, чем у нас. Зубов, но тут все они едины, на его челюстях будет меньше, они будут слабее. Третий маляр, еще латеральные резцы будут отсутствовать. Кариес или порча зубов останется серьезной проблемой. Некоторые представители будущей расы будут ходить на четырехпалых ногах, а многие будут рано становиться лысыми. Дорогие коллеги, я называю вас коллегами, потому что мы вместе исследуем эту проблему. Эти варианты неубедительны, эти высказывания сомнительны, эти картинки занимательны, но ошибочны. Возможно, что если бы человека действительно породил только труд, трудовая деятельность, подобные схемы заслуживали бы определенного внимания. Но труд – это достояние общества, в то время как порождение человека – результат индивидуального взаимодействия женщины и мужчины. Мозг – это субстрат сознания, субстрат еще недостаточно изученный. От него зависят и нормы, и патология. Артур Кесслер полагал даже, что отклонение от условной нормы физиологического функционирования буквально так build into, встроены в наш мозг. То, что человеку свойственно мыслить логично, это верно, но свойственно мыслить и нелогично, неразумно. Кесслер был не более чем склонный к парадоксам и начитанный литератор. Можно ли вообще принимать такие соображения, что отклонения от нормы, они встроены в наш вид, можно ли это принимать всерьез? В строгом смысле слова нет. Но есть другие профессиональные ученые, которые вполне искренне убеждены, что мозг настолько несовершенен, что требует достройки. Эти ученые с увлечением рисуют картину изменений в познавательном процессе, которые будут порождены изменением субстрата активного существования в среде, я имею в виду мозг. Хосе Дельгадо говорил, что как мы эволюционировали в нашем познании материальных сил, мы сможем путем соединения новой технологии с интеллектом эволюционировать и в нашем познании психического мира человека. Я слушал Хосе Дельгадо чуть не 40 лет назад, и отлично, тем не менее, помню, как он уже во вводной части своего доклада заявил, что хотел бы соединить учение Ивана Петровича Павлова с социализмом. Как у него это получилось, я сейчас не буду отнимать у вас время. Могу лишь сказать, что он продемонстрировал очень интересный фильм, но фильм оставил впечатление сильное, но мрачное. Человек там, его поведение человека, так скажем, регулировалось импульсами, направленными вглубь человеческого мозга. Мозг – лишь часть человеческого тела, а человек – лишь часть общества. Нас сплачивают интересы, серьезные и продолжительные интересы нации или сиюминутные интересы пассажиров городского транспорта, полуторачасовые интересы зрителей очередного телесериала, трехминутные интересы покупателя сигарет.
Это как бы невидимая соединительная ткань, благодаря которой существует идентичность общества и его членов. Тут главное что? Что теоретический разум и практический интерес, трезвые оценки и бурные эмоции, мысли и установки, благодаря интересам людей сгущаются и образуют основу для философии, для общего взгляда на мир и места человека в мире. Люди думают, и зачастую они логичны. В этом смысле они рациональны. Мы с вами об этом говорили. И рациональность по сию пору существует, хотя не господствует в обществе. Теоретический разум дает нам определенную картину мира. Люди знают ее в той мере, в какой она упрощена и трансформирована, даже уплощена как-то, в педагогических целях. Тем более, что бывает, что она ориентирована на тех, кто... можно ли так глубоко разобраться в картине мира, не зная отдельных научных дисциплин? Нет, это непростая вещь. Приходится упрощать. Отрицать же картину мира как что-то единое, ин-то-то, в целом ее отрицать, никто, кроме безумцев или каких-то сектантов особенных, не будет, да и не собирается, по-моему. Но и важна она ведь тоже мало для кого. В жизни личности. На передний план выдвигаются ее собственные интересы. Вот в чем дело. Интересы группы, которой эта личность принадлежит. Это могут быть, страшное слово, классовые. Да, это могут быть классовые интересы. Это могут быть интересы возрастные, профессиональные, гендерные. Но ведь общие интересы могут быть только у индивидов. Внеисторическая модель индивида вряд ли возможна, потому что индивид историчен и даже регионален в своих конкретных воплощениях. Данным говорит, древние греки придавали такое большое значение хладнокровию, удовлетворенности и воздержанию, хотя ничего этого на практике не осуществляли, что оставили о себе память, как о людях изысканной, строгой, в то же время безмятежной жизни. Однако народ, который придумал таких богинь, как Фурии, несомненно, был хорошо знаком и с чувством вины. В средние века европейцы придавали такое большое значение небесному руководству и загробной жизни, что временами казались безучастными к земным делам. И все же их привязанность к земному миру и друг другу проявлялась часто любовно, иногда шутливо, в деревянной резьбе на скамьях хоров, в каменных церквах, в иллюстрациях к рукописям, в барельефах, которые скрыты за капителями колонн. Но, в принципе, именно то, чему придается большое значение, выдает дух века. Древний грек испытывал угрызение совести, как и всякий человек, но он считал для себя идеалом достичь состояния безмятежности. Средневековый человек любил своего ближнего и свою жизнь, но считал, что лучше сначала испытывать беды, а уж потом наслаждаться блаженством. А мы, говорит Данем, хотим иметь красоту, добродетель, изобилие, блаженство здесь и сейчас, в нашей беспокойной жизни, на нашей перенаселенной планете. Несомненно, современный идеал в его локальном представлении скромнее. Выход из ситуации, чреватой многими, а подчас даже смертельными опасностями, составляет сейчас главную цель существования не одного человека, а целых социальных групп, целых обществ. Но кто станет возражать против красоты, добродетели, изобилия? Никто, конечно. Вопрос в том, что понимать под добродетелью, и что понимали под ней те или иные исторические личности. Слово «личность» имеет сложную историю употребления. Я сейчас не буду вам приводить названия личности на разных языках, скажу лишь, что
все они восходят к этрусскому слову, означающему, вероятно, маска. Во всяком случае, латинская «персона» означала первоначально маска актера, личина, с оттенками, аналогичными употреблению этого слова в современном русском языке. Но в общей коннотации персона – это человек, каким его знают извне. В русском языке слово «личность», конечно, есть, но не этот момент как-то главный. Здесь имеется в виду человек, принимающий участие в жизни других людей и общества. А что же касается индивидуальности, то под ней подразумевается человек, существующий именно в его неповторимых чертах, и выделение этих черт позволяет нам очертить индивидуальность, то есть то, что характеризует именно этого человека. Человек в основе своего существования есть действительно часть природы. Природа не неподвижна. Мы уже говорили о том, что изменяется и человек. Академик Вернадский говорил, Homo sapiens не есть завершение создания. Он служит промежуточным звеном в цепи существ, которые имеют прошлое и, несомненно, будут иметь будущее. Но как это может произойти? Ведь с момента прекращения действия естественного отбора должна была остановиться и биологическая эволюция человека. Это, несомненно, и произошло около 50 тысяч лет тому назад, утверждал выдающийся краниолог Быстров. Материал у него был большой при этом. Он, как и значительная часть исследователей эволюционного процесса, оставляют вне поля зрения половой отбор, который Дарвин считал решающим фактором происхождения человека. Вполне возможно даже, что половой отбор лежит в первооснове зарождения и формирования культуры. Половой отбор не только стимулирует проявление продуктивных творческих возможностей индивида, он служит источником символических форм поведения, а следовательно и важным фактором развития культуры. Знак и половой отбор глубинно взаимосвязаны, а значит и биологические стороны происхождения человеческого рода взаимосвязаны с происхождением его культуры. Это проблема самопорождения человека. Но прежде всего я сразу замечу, что существует 3 уровня, 3 формы самопорождения человека. Телесная, орудийная и знаковая. И вот на телесном-то уровне эта проблема решается путем полового отбора. Мы о нем уже говорили. Он, согласно Дарвину, и породил человека. И очевидно, что человек зародился и вырос потому, что отношения на этом телесном уровне были выражением любви. А что такое любовь? Это экстремальный случай интереса и понимания. А иначе это были бы отношения животных. Но человек вне труда и орудий труда не вполне человек. Возникает проблема производства орудий труда, идеальное решение которой – это было бы самопорождение человека на орудийном уровне. Как вы, возможно, помните, Аристотель делил орудие производства на инструментум мутум, инструментум семивокале и инструментум вокале, то есть на орудия немые, скажем, плуг, кирка, мельничное колесо, полуговорящее – это семивокале, это рабочий скот, и говорящее орудие – вокале, рабы. Последние были наиболее разнообразными функционально, но работать они не хотели. И этот факт сыграл огромную роль в истории общества. В этой связи очень интересно, что как-то и Ленин обмолвился о сотнях тысяч механических рабов, которые будут работать на людей в будущем. Кто эти механические рабы? Это роботы. Чапик впоследствии ярко их описал, а сейчас их начали изготовлять, хотя они еще очень дороги. Идея, однако, родилась то ли в Хелме, то ли в пражском гетто, где Львом бен Бецалелем был создан первый робот – голем.
Было это в царствовании Рудольфа II, давно, одним словом. Голем был послушен, человекоподобен и исключительно силен. Сразу же возникла проблема его пуска и выключения. Одна из важнейших проблем всех механических устройств. И проблема его повиновения, вечная проблема рабовладения. И вот все легенды о големе связаны именно с выходом его из повиновения. О бунте роботов писал и Чапик. Все эти вопросы еще не стоят в порядке дня, но легкомысленно к ним я бы не советовал относиться. Михаил Ботвинник, замечательный ученый, чемпион мира по шахматам, писал, что искусственный интеллект должен быть сильнее человеческого, иначе зачем такой интеллект нужен? Но если он выйдет из-под контроля человека, не окажется ли в будущем человек в таком положении, в каком сейчас находится, например, комар? Человек силен своим сознанием. Опасность возникает тогда, когда сознание искусственного интеллекта станет равным или станет сильнее человеческого. Эти рассуждения самого сильного в мире шахматиста и видного ученого стоит принимать в расчет. Он знает, о чем говорит. Это существенное обстоятельство. И, наконец, третья форма самопорождения, знаковая, это тексты, но и портреты, но и фильмы. Само подобие человека тексту изучено еще очень слабо. В привычной для нас, вы сейчас можете сказать непривычной, но мы все воспитаны в этой традиции, учебники так написаны, в привычной для нас классической немецкой философской традиции. Главное место в размышлениях ученых занимает не существование, а сущность. Вас же так учили, вы так думаете. Сущность – это главное, надо в нее проникнуть. Познание рассматривается как движение вглубь, к сущности. Между тем, существование представляет имманентную для субъекта и для объекта черту бытия, несводимую к сущности. Как погружение вглубь человеческого лица приводит нас к черепу, так погружение вглубь сознания уводит нас к физиологическим структурам, на которых держится существование сознания, но к которым сознание совсем не сводится. С философской точки зрения заслуживает особого внимания то обстоятельство, что с половым отбором связаны ситуации выбора и перебора возможностей. Темы весьма специфичные с точки зрения отношения к ним различных конфессий, вероучений, в смысле различных философских течений, да и просто индивидуальных каких-то предпочтений. Подлинное мерило человеческого «я» – это путь, который мы выбираем, и расстояние, которое мы способны пройти. Пытаясь сформулировать эту точку зрения более строго, мы приходим к выводу, что мерило человеческого «я» образовано целой иерархией возможностей. Всех возможностей, открытых перед индивидом, это первое. Множеством осознанных возможностей, это второе. И тем из них, которые удалось реализовать. Классический экзистенциализм гипостазировал ситуацию выбора, сосредоточась на переходе от уровня 2 к уровню 3. Но в процессе существования и взаимодействия индивидов велика не только роль выбора между осознанными возможностями, а главным образом, или вот на передний план, я бы сказал, выдвигается переход к реализации возможностей, подсказанных подсознанием. Перспективы их реализации человек не осознает, зачастую не в состоянии осознать, а иногда и даже реализует их неосознанно как-то. Если же выбор действительно имеет место, то он происходит между прямым продолжением уже известного и предполагаемым, но точно неизвестным. В римском праве отчетливо дифференцировались
два понятия. Res fungibilis и res infungibilis. Вещи заменимые одна на другую в силу их подобия. И во-вторых, это infungibilis, незаменимые в силу их различия. В этой норме права юридически фиксировано различие, возникающее в отношении особей, как проявление и как следствие полового отбора. Ведь на самом деле в жизни происходит предпочтение одной особи другой, фиксируется их неподобие, что превращается в кто. В половом отборе содержится начало индивидуации. С половым отбором возможно связана и первичность индивидуального сознания по отношению к общественному бытию. Человек – это порождение природы и общества. Он не примиряет их, он их понимает, ибо принадлежит им обоим. Благодаря пониманию человек способен действовать практически, а действовать практически значит существовать. Понимание соединяет в единый узел познания и общения. Понимание позволяет проникнуть в скрытое, прорицать в будущее и предупреждать опасность. Человеческое сознание, мы еще о нем будем говорить особо, есть, вообще говоря, способ регуляции деятельного существования в природной или общественной среде. Культура, по определению Бориса Пастернака, есть способ плодотворного существования человека. Соответственно, понимание, как процесс и как его результат, и как стремление к нему, составляет важнейший элемент структуры сознания. Понимание составляет условия существования культуры. Понимание как бы присоединяет человека к культуре, и в культуре понимание находит свою опору. Пример. В культуре есть очень важное место для традиций, для формы, для ценностей. В основе традиции лежит способность человека повторять поступки, которые культура наделяет значением. В основе формы находятся некоторые ограничения, образующие контур процесса или предмета. И наконец, ценности. Их замечательно определил Камю. Ценность – это переход от «хорошо, если бы так было», к «хочу, чтобы так было», к «надо, чтобы для всех так было». Вот она, ценность. Вам может показаться, что это неопределенно, абстрактно. Нет, это очень конкретно. Присмотритесь к духовным и материальным ценностям, ценностям культуры. В отношении к ним выражается это знакомое каждому из нас чувство должного. Вот так должно быть, а так не должно быть. И вся общественная жизнь, в духовном ее аспекте, зиждется на этом «должно быть» или «не должно быть». Люди как раз очень остро чувствуют ценностную природу своего существования. У нас вообще любили поговорить о высших требованиях, которые общество предъявляет к человеку. Теперь-то мы понимаем, что главное – это требования, которые и человек предъявляет обществу. И эти требования основательные, они экзистенциальные, то есть связаны с самим существованием человека. Экзистенциальная оценка действительности, которую давал давно Вагиф. Я правду искал, но правды снова и снова нет. Друзья говорят, в их речи правдивого слова нет, ни верного, ни родного, ни дорогого нет. Брось на людей надежду, решения иного нет. Я мир такой отвергаю, он в горле стал поперек, он злу и добру достойного места не приберег. В нем благородство тщетно, потворствует подлым рок. Повсюду царство коварства, и царства иного нет. Еще раз скажу, давно было сказано, но кто осмелится утверждать, что все это исчезло? А сейчас вспомним, что писал Леонид Леонов, это уж совсем недавно, в замечательном киносценарии «Бегство мистера МакКинли». Там такой эпизод есть. Сэма Болдера, очень старого, очень богатого, очень мудрого, вызывают в Сенат. Он прилетает. И вот что он говорит сенаторам. Когда мне не дремалось, там в самолете,
то я глядел оттуда сквозь облачную дымку на все эти плывущие внизу города и башни и думал, так почему же оно так прочно? Их жгут века подряд, взрывают, а они все стоят. Я спрашивал себя, почему? Из камня и стали? Нет. А потому, господа, что оно сделано из живой человеческой души, из вздоха нашего, из мечты, из надежды, как будто даже из ничего. Вот почему книги живут дольше железа. Нам не повезло, господа. Мы родились в чертовски неприятное время, когда человечество линяет. Оно меняет свою ветхую шкуру, ему надо жить и завтра. Его стало на земле слишком много, а мы у себя наверху слишком прожорливы и грешны. И мы слишком часто обращались к дьяволу за консультацией, или чтобы он прогрел нам трагически остывающую кровь. В сущности, господа, наша цивилизация достигла той роковой содомской черты, когда в древности на нее не спосылался огненный дождь. Снова чистая душа требуется миру, и какие бы телодвижения мы ни совершали, завтра планета будет в другой одежде. Это завтра уже наступает. Невольно приходит в голову, писал Федор Михайлович Достоевский, одна чрезвычайно забавная, но невыносимо грустная мысль. Ну что, если человек был пущен на землю в виде какой-то наглой пробы, чтобы только посмотреть, уживется ли подобное существо на земле или нет? Сейчас эта мысль не кажется ни невероятной, ни совершенно неверной. Сейчас она кажется заслуживающей обсуждения. Интересно, что она была жестко сформулирована, очень жестко сформулирована, свыше 100 лет назад. А ведь тогда мировых войн, экономических кризисов, всех этих взрывов чудовищных, ничего же этого не было. Над этим стоит задуматься, как и над тем, что миновало уже 400 лет с тех пор, как в Елизаветинской Англии во времена Шекспира и Уолтера Рейли был ясно осознан масштаб человека, равный масштабу его возможностей. Человеческая личность ни с чем не соизмерима, но сама является мерой всего, а воля этой личности не знает границ. Шагнем немного назад. Филон Александрийский говорил, что если человек не в силах стать достойным Создателя космоса, он должен попытаться стать достойным хотя бы самого космоса. Он должен обрести космическую природу. Хаксли, я имею в виду Олдоса Хаксли, комментирует это так. Истина, конечно же, заключается в том, что мир принадлежит тем, кто его заслуживает. Кто же его заслуживает? Иначе говоря, кто заслуживает существования? Вероятно, те, кто действует, не разрушая, а созидая. Люди с огромным трудом осознают, а чаще всего совсем не осознают, что они к такого рода неразрушительным действиям способны. Они как-то ориентированы на созидание через разрушение. Мне кажется, что человек заслужит право именоваться космическим субъектом, когда созидание станет решительно доминировать не в его планах, а в его действиях, но в масштабе космоса.